20 секунд. 5-1 рахунок. Мегамол Спартак. 1-5. Первый период провальный был для Мегамола. Потом сопротивление появилось, но маловато будет так, из мультика. 1-5. Остаточный рахунок. Игра завершена. И финальный свисток Александра. Дякуем, глядачи. Дякуем, Гравцы, арбитры. Бурные оплески. И Спартак подтверждает статус лидера и фаворита чемпионата. Мегавол тренироваться, ну и пополнять свои ряды все-таки вот молодежи, вот как Степан раз, Алексия, вернуть команду, где он так долго. Ну, понятно, по уважительным по причинам, но все равно хочется посмотреть. Алексей обостряет игру, нападение, китки также все. Мегамолка как Все в разные формы. Да, и насчет формы, вот Валентинович также подсказывает. Организуйте одного вида формы хотя бы, ну, чтобы колеры, и номера было, да. Ну, ну -то смахнул, надо нам сделать на Можешь сфотографировать? Ну Пошли. да, сделаем. Мы сейчас сделаем, да, да хорошо. хорошо. Сейчас вы тогда еще можете... из эфира не выходим. Сейчас еще сделаем фото. Хорошо. Да, вы сейчас.